Вышла из вольера, выгуляла буквально на 2 минуты. Как стояли, когда я уходила, так и стоят. Ну что ж вы так реагируете на уход? Кружочек. Привет. Привет. Никто ж вас не бросил. Ну что? А где мой каштанчик бегает? Каштанчик где-то бегает. Где бегает каштанчик? Иди сюда. Иди сюда. Так, тихо.